воспитанница, очень хорошая девочка, Настенька Синякова, была 28-го день рождения. Давайте выпьем за ее здоровье. Вот. Ура! На природе. Классно. Ваше пожелание всему коллективу. Хорошего отдыха. Хорошего отдыха. А нравится тебе на природе быть? А дома нет. Твои пожелания всему коллективу. Хорошего отдыха. Спасибо. Еды. Здравствуйте. Доброго вечора. Как ваше настроение? Замечательно. Здравствуйте. Здравствуйте. Ваше настроение? Отлично. Что же спросить? Про планы на будущее обычно спрашивают. Да, планы на будущее. Желаю, чтобы все. Хорошо. Сегодня мы брали интервью у участников похода.
Меня не пугают ни волны, ни ветер. Живу я к единственной маме на свете. Выплывет Сквозь волны и ветер. Единственной маме на свете. Живу я сквозь волны и ветер. Единственной маме на свете. It's magic. It's magic. It's magic. It's magic. Let's lose our phones and hit the road and see if magic leads us home. Who needs the time? Let's just unwind and find the magic inside. It's magic. It's magic. It's magic. It's magic. Рачок. It's magic. Веселка звичайна. It's magic. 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 It's
Красного нет. Ура!